О! Вот Sim. Совсем рядом стигает, прям совсем.
Второй день такие локальные, но очень сильные дожди с конкретными грозами. Где-то по колено воды, даже больше, а где-то ни капли. Вот так. Жара продолжается, на этот раз уже тропическая, сильными локальными местечковыми ливнями, я бы даже сказал, местами сильнейшими. Но здесь сейчас ливень небольшой, но очень крупные капли, как яйца такие летят с воды, огромные капли просто. И молнии просто рядом сверкают. Снимать даже на фотик, даже на остановке опасно.